Что случилось со мной этой снежной зимой? Почему без тревог не проходит и дня? В опустевший мой дом не заходит никто, нет вестей от тебя и не звонят друзья. Пролетел старый год, что же в новом нас ждет? Где же наша дорога, где наша звезда? Почему, объясни, долго тянутся дни, но при этом так быстро проходят года? За окном что ни день, снегопад и метель, но другая зима покорила меня. Заметенная даль, горнолыжный февраль и летящая вниз голубая лыжня. Что случилось со мной этой снежной зимой? И кого я все жду, ни покоя, ни сна? А гитара молчит, и рюкзак мой в пыли, и никак не придет в этот город весна. Что случилось со мной